Ваше Высокопреосвященство, дорогой и сынов нечтимый Владыка Митрополит, всей нареченный Святый День, и вы, и мы вместе празднуем 60-летие вашей священнической хиротории. И за это время Владыка очень много сделал. Сколько душ спас, сколько храма построил. 60 лет непрестанного созидания, 60 лет трудов, стараний, І забути о том, залогі, який ніколи був вручен вам. Цю подію владика згадує іверському настирі, який він заснував, якому дуже багато допомагав всі ці роки його встановлення. Ми від душі бажаємо нашому архіпастері, щоб господь його хранив, милого допомагав йому в його світильському служінні. Всі, хто вам обращался, є за що вас благодарить. за ваши молитвы, за вашу отеческую любовь. За то, что через ваши святительские руки на меня не зашла благодать Святого Духа, и сегодня я стою возле престола Божия. За заботу о прихожанах. Особенно о подрастающем поколении, которое так нуждается в правильном векторе развития. За ваши святые молитвы. Их силу я смог подвести после поранения и снова завершить служение Белья Святого Престола. Просим Ваш святительских молитв за нас грешных, чтобы Господь не оставлял и вас, и нас, и весь наш мир. Вы являете пример любви к Богу и к людям. Вы вдохновили не одно поколение священнослужителей на подвиг пасторского делания. Многие молодые люди вдохновляются вашим примером, как необходимо служить Христу. Желаю вам от слова синевского сердца, что много роков, что вы проповедовали Слово Божие. Вы великий друг. Вы смело плечи подставляете, по подворах наших забот и болей. Кто нам хорошего желает. Вы, Владыченька, спешите в беде ко всем. И в трудный час не бросайте. Нехай Господь благословляет вас долгим, мирным житием, в здравии и благополучии. Вы всю жизнь под покровом Божьей Матери. И ваш главный девиз. Все краще для Божьей Матери.

на долгое-долгое служение, чтобы еще многие годы в храмах Одесской епархии возносили свои молитвы о мире всего мира, о благословении и процветании нашей многострадальной земли. Нехай Господь дарует вам мощное здоровье, духовную радость и благословенное служение. Пускай Господь благословит вас, ваше служение, на благо Святой Церкви и Господа Бога. Пускай Господь дает вам еще очень много лет жизни, служения и крепкого, крепкого здоровья. Ногая и благая лето вам, дорогой Бог. Мы молимся за вас и благодарим Бога за вас. Пусть воскресший Христос умножит годы вашей жизни, даст вам крепкое здоровье. Ваше служение является примером служения искреннего, наполненного любви к Богу и людям. Тарутинское благочиние сердечно поздравляет вас с юбилеем священнической хиротоний. Желаю вам помощи Божией, спасения души, крепкого здоровья, мудрости, смирения и духовной силы, которая вдохновляет и укрепляет всех нас. Примите щирь витания от выкладачев и студентов Одесской духовной семинарии. Сердечно поздравляем нашего дорогого Алку и святителя, митрополита Агафангела, с этим знаменательным юбилеем. Важно все, что много, много 60 лет священнослужения. Это целая человеческая жизнь. Это 60 лет яркой жизни во Христе. Это годы молитвы, труда, заботы о пастве и глубокой любви к Церкви Христовой. Дякуючи вам, дорогий Владико, 38 священнослужителей Одесской епархии проживают тут у нас, на территории ЖК Благовещенский. Вас любимо, мы молимся, вас на и на от лица духовенства и верующих Татарбунарского благочиния и от себя лично поздравляем вас с этим днем, с этой датой, с этим юбилеем. Желаем вам крепчайшего здоровья, мирного неба, помощи Божией. Ваших аркіпасорських трудах. дорогий владико, що зовсім недавно ми з вами познайомились, і ви нам казали, що в нас буде чекати велике чудо. І це чудо зараз сюди з нами. Так, і ми вас вітаємо щиро, вітаємо за ваші добрі справи, за ваше добре серце, за те, що ви творите багато-багато добра. Бажаю вам нога і благо і літа, господнього благословення. Здоров'я вам міцного, міцного і всього самого найкращого.